Привет-привет, мои любимые, привет-привет, мои хорошие. Сегодня будет расклад для тех, кто собрался в поездку или намечает поездку. Так, неожиданно. Угу. Смотрите, здесь есть иллюзорный мир относительно финансов. Интуитивно вы чувствуете, что вам хватит финансов, четверка стабильность, но боитесь каких-то неприятностей. И неприятностей именно финансового характера. Эти карты вышли первые, а дальше мы посмотрим, как пройдет сама поездка. То есть стоит ли вам отправляться в эту поездку и как она пройдет. Однозначно в поездку отправляться стоит. Вы управляете всеми этими процессами, ресурсов у вас будет предостаточно. А как пройдет? А пройдет на удивление хорошо и благополучно. Скажем так, вы ничего не потеряете, а наоборот приобретете, то есть станете более